тяжелая игра и погодные условия, такой порывистый ветер откладывал некий отпечаток. По игре нужно отдать должное Арсеналу, который сегодня играл очень хорошо. Нам очень сложно было, особенно в первом тайме, использовать какие-то моменты позиционной нашей атаки. Поэтому то, что создали со стандартов. Но, к сожалению, для нас в таких ситуациях хорошо сыграл вратарь сегодня блестящий, который вытащил не берущийся практически мяч по первому тайму. Во втором тайме после забитого мяча игра раскрылась, у нас было больше моментов для того, чтобы забирать, могли забить больше. В обороне сыграли неплохо, за исключением момента, когда Канжара вышел 1-1, но здесь нас выручил вратарь. В принципе, я считаю, хорошая игра, такая боевая, который имеет чуть больше шансов на победу и заслуженно победили. Будем готовиться к следующему матчу. Спасибо. Хорошим настроением. Спасибо, Горчаков, пожалуйста. Здравствуйте, Сергей Богданович. Вот вы упомянули про ветер. В перерыве тоже Дзюба сказал про ветер, что повлиял ветер, который дул в сторону «Зенита». А скажите, как именно вообще это влияет на команду? Ну, вот, в принципе, потому что не совсем обычно. И в чем еще причина того, что в первом тайме «Зенит» только на стандартах создал моменты? Потому что в первом тайме Арсенал очень глубоко, активно оборонялся, здорово перемещались, успевали перекрывать все зоны, и нам не хватало как раз остроты и скоростных командных взаимодействий, завершающие стадии. Конечно, сложно играть против насыщенной обороны, здесь нужны игроки, которые могут 1-1 отыграть с хорошим дальним ударом, поэтому то, что создавали в первом тайме, в отсутствии свободного пространства, создавали с помощью стандартных положений. Ветер мешает не команде, ветер мешает мячу, естественно, траектория мяча, выбивание мяча, это все гораздо сложнее рассчитать. Мяч не так летит, тормозит, наоборот, при штрафных команда, которая играет по ветру, естественно, все дальние удары, они становятся более опасными, в стандартном положении. Если против ветра мяч зависает, нет силы, то по ветру, наоборот, он придает некое ускорение, поэтому в этом отношении, конечно, есть определенная разница между играми без ветра и с таким сильным порывом. Александр. Сергей Богданович, в минуте на 10-й Ерохин и Жиркова поменяли флангами. В чем была идея, почему Жирков остался справа после выхода Дрюси? Ну и, соответственно, наверное, с учетом преодолевой качественной передачи, классная, да, наверное, положительно оценивать игру Жиркова, но вот в чем именно идея заключалась? Жирков сыграл прекрасно, на мой взгляд. Идея заключалась в том, что как раз по нашему праву там немножко не так Саша Ерохин действовал, как нам хотелось бы, в оборонительных действиях. Позиция не самая его излюбленная, ему удобнее играть в центре поля. Что касается Жиркова, то он больше знает и понимает, как играть в этой позиции. И острота, которая могла быть и которая периодически возникала в начале матча с нашего правого фланга, она потом перестала там возникать. С чем это связано? Жирков просто понимает позицию, Саша не так позицию понимает. С этим связаны перестановки по плану. Вот, то, что подвигло изменить именно расположение игроков на футбольном поле. Пожалуйста, еще вопросы? Да. Сергей Иванович, Дрюси второй матч подряд не выходит в основе. Сейчас снова вышел на замену. Почему? Потому что есть, я уже говорил, на предматчевой брифинге, то, что были определенные проблемы у него, и у Шахова при подготовке этого матча, поэтому он не был готов на пока. Вопросов больше нет? Да, Сергей Богданович, бросалось в глаза, что ваши нападающие высоко встречали защитников Арсенала. Была задача не дать выходить низом из обороны при вводе мяча от ворот? Конечно, мы стараемся достаточно часто играть высоко, активно встречать, не давать сопернику начинать и подолгу контролировать мяч. Поэтому старались как можно выше, понимаем, кто из защитников лучше на мяче, кто хуже, поэтому старались таким образом перекрывать возможные более опасные зоны развития атаки. Сергей Богданович, наши коллеги телекомментаторы любят часто повторять о том, что те команды, которые играют в европейских еще кубках, дескать, не успевают восстанавливаться к таким играм внутреннего чемпионата. Подскажите, какое сегодня функциональное состояние «Зенита», учитывая, все-таки у вас хороший и глубокий состав? Вот. Вы сегодня как бы чувствовали себя хорошо, я имею в виду «Зенит»? Или «Арсенал» сегодня просто не давал так играть «Зенит»?
Или комментаторы будут дальше повторять о том, что вы вот устаете после таких матчей? Разве мы об этом говорили? Нет, не вы, а комментаторы любят. Нет, у нас есть календарь, и мы играем. Конечно, иногда приходится сложно. Но находит команда, чтобы собираться и готовиться к каждому матчу. Когда-то получается лучше, когда-то нет. Сегодня нормально абсолютно двигались и с точки зрения движения, и состояния игры, и качества игры, все было нормально. Но противостоял очень серьезный соперник, и последние два матча проходили достаточно сложно. И вообще в любой команде играть тяжело. Команда очень крепкая, хорошая, сбалансированная. Игроки достаточное количество времени играют вместе, знают друг друга, очень хорошая средняя линия. Все игроки и умные футболисты, и техничные игроки, поэтому, конечно, играть непросто против такой команды. Но в целом, что, в принципе, игра хорошая, мне понравилась, и отношения играют, и результат, в принципе, хорошо сыграли. Последний вопрос. Сергей Богданович, вот, игроки ведущих клубов, находясь в аренде в Арсенале, быстро прогрессируют. Возьмем Бакаева, игрок сборной уже, скрепился в Спартаке. Про Зюба и говорить нечего, вообще звезда, да? А как вы оцените игру в настоящий момент Лесового? Как он достиг уже уровня главной команды, ну, лучшей команды нашего чемпионата? И будете вы его забирать по окончании аренды? Что касается Лесового или других игроков, абсолютно правильная позиция. И можно только порадоваться за игроков, которые выбирают такой путь развития, когда они еще не готовы, чтобы играть в наших лучших командах. Молодые игроки, которые уходят в аренду, где им предоставляется игровая практика, и где они могут заявить о себе. А дальше ситуация всегда простая. Заканчивается аренда, мы игроков забираем тех, на которых мы делаем ставку, на которых рассчитываем. Они с нами начинают предсезонную подготовку, мы смотрим, насколько они прибавили, насколько они готовы сейчас конкурировать с теми игроками, которые есть. Если они конкуренцию это выиграют, они остаются в команде, как бывает с игроками. Если мы видим, что еще рано и еще не выигрывают на этих позициях, есть более сильные игроки, значит еще на год в аренду с возможностью еще себя проявить, набрать определенный опыт, чтобы потом снова вернуться и уже дать бой тем игрокам и посоревноваться за конкуренцию, за место в стартовом составе. Но будем надеяться, что еще новые представители. Спасибо, коллеги. Спасибо. Спасибо.